Здравствуйте, мои дорогие. Ну что, девочки, сегодня смотрим чашечку. Итак, что ждет? Чашечку загадывала одна, что ждет в ближайшем будущем, да, то есть чего ожидать. И сейчас будем смотреть. Так, тут какой-то человек проскакал мимо вас. То есть, получается, был какой-то мужчина. Это мужчина, довольно такой резвый. И человек к вам... То есть тут такое ощущение, что, знаете, как пробежал мимо цели. То есть он держал вас как за цель, но почему-то мимо прошел. То есть есть человек, который прошел мимо. Давайте узнаем, что же это за человек, зачем он вообще мимо пробегал, почему нам его показывают. Почему? Почему? А знаете, что это? Здесь что-то связано просто с вниманием мужчины в вашу сторону. Но он как сейчас уж дальше пошел, да, то есть не то, что там отвернулся от вас, я бы так сказала, не достучался и прошел дальше. Например, звонил, не дозвонился, оставил вас в покое и пошел. Либо писал, вы ему не отписали, тоже махнул рукой и пошел себе дальше, да, строить свою жизнь. Так, что еще? А что же это за мужчина? Ага, смотрите, это мужчина, который вам давался просто для того, чтобы вы как-то отвлеклись. Да? То есть женщина есть и есть некий мужчина. Так, почему именно его нам так долго показывают? Хорошо, дальше смотрим. Потому что тут яркое такое прям вот пятнышко. Что здесь еще? Солнышко над вашим домом. Такое... хлипенькая, да, вот кажется, но начинает сиять солнышко, оно вышло из-за тучи, расправленное такое, да, солнышко, оно вам светит. Это говорит, что, во-первых, так, ваш дом, да, то есть над вашим домом солнышко появляется, то есть в вашем доме воцарится мир, покой, благодать, вот просто благодать, слово идет такое, благодать. Со всех сторон будут внимание, возможно, нужных людей, это какие-то, может быть, даже связи завязываются. Здесь обязательно. Дальше идет ваша внешность. Вы как преображаетесь, приобретаете второе красивое лицо. Я не знаю, у кого-то может реально как... вот как понимаете, да, кто-то реально там, в каких-то там операции, может, какие-то что-то, но здесь другое. Я здесь вижу трансформацию. По большей части вы следите за собой и приобретаете это лицо. Это не маска, нет, это именно вот ваше преображение, внешняя красота, ваша красота. Так, я вижу большущий автомобиль, который несется из прошлого в будущее. Но он как-то повернут неправильно. Вижу мотоциклиста. Человека, который либо велосипедист, либо мотоциклист, либо, знаете, как вот согнутое такое положение тела, когда едешь. И очень быстро человек едет. Я так понимаю, это даже не то, что к вам, это просто показывают человека, который направляется по ходу вашей жизни, то есть параллельно с вами. В вашей жизни есть такой человек, который будет как-то параллельно с вами идти. А для чего он идет в этот ваш мир? Что он хочет? Он даже не смотрит на вас, он как-то свои цели у него есть. Смотрит вперед, смотрит в свое будущее. Настолько скорость его велика, да, быстрая, что тут показано даже вот прям, знаете, как движение его, что фон, да, допустим, фон даже движется со скоростью. Как я это вижу, здесь вот показано. Просто вот появляется в вашей жизни некий человек, который держит вас в памяти. Это
на всех парах летящий мужчина к вам. Да, это мужчина. Знаете, как его описание? Он такой, скорее всего, волосы есть, да, то есть не лысый, это темные волосы. Я вижу либо шапка, шлем, кепка назад. Тут вот даже кепка назад кажется, и тоже видна скорость прям воочию. Это может быть такой чуть крупнее нос, подбородок, такие, знаете, черты лица. Черты лица, ну, я бы сказала, крупные, вот крупные. А возраст даже могу сказать приблизительно где-то от 40, да, ну вот так показано здесь, 40 до 50, от 40 до 50. Вот. Что этот мужчина вам, что это за скорость, зачем он так торопится, то есть некий человек все-таки торопится. Но он как параллельно с вами, то есть у него как-то своя цель. Но он в любом случае появляется в вашем пространстве. Я бы хотела посмотреть, почему это происходит. Вы как в его сознании, мне идут только украинский текст сейчас, Мара такая, знаете, примара, вот именно как примара. Вы как иллюзия, которую хочется реализовать вот, в его сознании. Он держит постоянно вас у себя за спиной, как будто бы, да, в голове за спиной. Думает о вас. Но тут самое интересное, он как бы от вас отдаляется будет отдаляться со временем. Так. Давайте расшифруем, что этот мужчина несет вам. Я здесь вижу какой-то конфликт, все-таки. Какой-то конфликт, вы, либо он, прям вот с палкой стоите и машете. Здесь пронзенное сердце стрелой. Он хочет ответку вам отдать. Да, здесь назревает какой-то конфликт. Что вам делать с этим конфликтом? Тут два человечка, которые пытаются показать, кто прав. Так, что вам делать с этим конфликтом? Вспоминайте о том солнышке, да, которым вы являетесь. И здесь также и показано, что это солнышко вам благоволит, да, то есть даже появление этого человека в вашей жизни никоим образом не пошатнет вашу уверенность в себе. Вы как росточки такие пустили и укрепились корнями даже, да, то есть вы уже твердо стоите на земле, и в почве у вас есть корешки. Так, хотя кажется, что вот эти корешки, они как воздушные, да, как у орхидеи, да, цветочек такой есть, нежное такое создание, но в любом случае вы имеете эти корешки. Так, хорошо, что еще? Так, что у нас тут еще? Так, я здесь вижу какое-то домашнее животное. Угу. Ваше тотемное животное, это животное с короной. Ваше тотемное животное. Знаете, где оно находится? Оно вам показывает сейчас путь, то место, где вы находитесь, либо куда вы направляетесь. И, кстати, это связано с этим мужчиной. Как-то это то место, где вас оберегает какой-то тотем. Да, то есть есть оберег даже в виде животного. Дальше здесь показывает то, что очень устойчивая позиция, и это животное, тотемное животное, оно может присутствовать даже с вами. А по нему вы можете определять, насколько человек, допустим, вас, может быть, любит, либо что дальше будет с этим человеком. То есть вы как-то даже спрашивать можете у животного, как это делать. Ну, каждый по-своему может это делать. Я, кстати, могу такой секретик рассказать. Может, у кого-то есть животное, собачка, котик.
Вот. И если это то животное, которое вы сами привели в этот дом, вот, ваши ручки были задействованы в том, что это вы принесли это животное, а не как-то другим образом, допустим, передали, это чье-то было раньше животное и так далее, да, то есть это ваше тотемное животное, вполне может быть, да, то вы можете даже гадать с помощью этого животного. Я гадаю очень просто. Никак не жду, пока оно зайдет в комнату и так далее. Я просто подхожу к животному, беру корм в 2 руки, да, либо просто кулачки показываю. Я говорю, какой выбираешь, этот или это, да, и оно выбирает, загадывая, например, определенный вопрос, да, спрашивая. Или же просто кладу 2 корминки эти, да, корм маленькие, сухие я кладу, вот, и загадываю на каждую из, левую или правую, да, может быть даже 3, какие-то свои вопросы, да, свои желания, вот, и оно выбирает. Вообще, я вам скажу, метод очень крутой. Итак, здесь еще такой момент касательно действительно средства передвижения, что-то связано с этим. Либо вы можете взять там в аренду, либо купить, что-то связано с этим. Какой-то процесс. Обратный процесс. Может быть, просто отдать. Может, машину надо выбрали в аренду. Вот. Тут какой-то идет обратный процесс, обратное движение, может быть, даже. То есть тут связано даже с этим животным, которое вы как перемещаете. И здесь еще такой момент, когда вам придется все-таки постоять за себя, отстоять свои права. Вот. Что у нас здесь? Здесь есть еще такой элемент целенаправленной дороги. Как она у нас? Прерывается дорога. На этом пути есть люди, которые вам как бы хотят помочь, но вы не хотите этой помощи почему-то. Вы хотите какой-то другой, да, то есть вот если бы помогли, да по-другому. Угу. Здесь, да, идут люди, как на вас идут, вот реально на вас. Вы привлекаете их чем-то. Сейчас, знаете, как очень похоже на фильм про зомби, когда люди вот руки вперед и идут к вам. Чего хотят от вас? Чего хотят от вас? Это какой-то знак Вселенной о том, что вам надо подняться и идти. Надо двигаться куда-то. Вам проснуться надо. Потому что вы как-то можете превратиться в такого же, да, идти, но не в том, не в правильном направлении. Вот такие знаки. Дальше, что еще вижу? Здесь явно прорисовывается, кто-то оставит в вашей жизни реальный след. Вот реальный след, большой след. Что это за след? Это касательно ссоры, которая может возникнуть. Человек просто с мечом к вам идет. Кто-то вот такой агрессивный, такой, знаете, похожий на какого-то карлика прям вот идет, тело и ножки, круглое тело и ножки, и меч огромный, прям больше, чем его рост. Что это за существо такое? Кто-то, знаете, как в чужой монастырь со своим уставом. Вот оно идет в чужой монастырь со своим уставом, чтобы наследить. Давайте так. Любой след можно вытереть, да, и направить человека, который пытается наследить в вашем жилище, а просто отправить во свояси. Это какое-то конфликтное лицо. Вот. И вы с ним справитесь, потому что тут по центру у нас солнышко, и вы само как солнышко, и у вас все будет прекрасно. Тут взбирание на какую-то вершину. Знаете как, вам сложно взобраться на эту вершину, потому что вы не видите, где начало ее. То есть вам говорят, что вам нужно взобраться, а вы не знаете, с чего начать. С чего начать? Дотянуться до начала хотя бы, говорите вы. Но итог будет классный. То есть если вы найдете то самое начало,
Это поддержка какого-то человека. Он вам укажет этот путь, укажет начало. Прям вот возьмет за руку и покажет, как идти. Там надо как-то с обратной стороны. Вы взлетите. Это как полет какой-то. Полет. Мужчина какой-то вас поддерживает в этом полете. Плечо подставляет. Хотя немножко как бы и не хочет это делать, но ему приходится это делать. Потому что он находится в том месте, где находитесь вы. И этот человек вам, ну, волей-неволей придется помогать. Но это мужчина идет. Что за мужчина? Это я бы не сказала, что тут какие-то любовные моменты. Нет. Что-то другое. И просто некий человек, да, мужчина на вашем пути и может вам помочь. Продвинуться, взлететь. Ой, так интересно, вы как будто бы к солнышку тянетесь еще. К чему-то большему, стоп, к чему-то большему тянетесь. Не просто к солнышку, вот как-то так погреть ручки, а к чему-то большему, и вас держат на руках. Это ликование. Это то, к чему вы стремитесь. Это как раз о той горе, да, о которой говорилось чуть-чуточку выше. Это супер, вас поддержат, вы как говорят в мире успешных людей, да, говорят, что пирамида успеха, да, и на вершине мало места, да, поэтому туда не все пробираются, потому что очень тяжело пробраться, но вы вот проберетесь к этой вершине. И поймете, что там не так мало места. Там много места. Это так кажется. Иллюзия того, что там мало места. Есть другой какой-то путь, но он окажется фальшивым, тупиковым путем. Пожалуйста, примите тот факт, что вас как будто бы кто-то проводит к этой вершине сейчас. Я так скажу, вы не совсем понимаете. У вас есть что-то в руках, это как, знаете, как ребенок какой-то, или сверток, но тут больше на живое, да, что-то такое, которое вы очень бережно держите ручками своими и боитесь, что оно, это что-то дорогое вам, дети, ребенок, кажется, что-то дорогое, может быть, что-то, то, что вам очень дорого, вы об этом беспокоитесь очень сильно. Нужно, ну, смотрите, вот тот человек, который вас буквально не у вершины, а у подножия этой горы встречает и берет за руку, он как тянется прежде всего к ребенку, да, то есть с помощью него пытается вас как поднять на вершину. То есть это как помощь. Сейчас ситуация вот с тем, что вам очень дорого, то, что вы держите в руках, перевернутая, непонятная вам. Вы неправильно делаете. Будет ли правильно? Будет. Будет правильно. Будет ваше ликование. И ваша победа. И ваша победа. Супер. Вот этот какой-то странный путь, другой путь, вы на него посматриваете. Вы немножко пройдетесь по этому пути, о котором говорила я немножечко, да, фальшивый путь. Вы пройдетесь, и вам придется либо вернуться, либо как-то вас перехватят на полпути, да, чтобы вернуть на правильную дорогу. Такое будет еще. Ну что ж, в принципе, очень интересное событие, которое будут у вас. Как оно будет проигрываться, расскажите. Хорошо? Все. Спасибо вам огромное, мои дорогие. Буду с вами прощаться. Всего доброго. До новых встреч. Есть еще 2 канала, которые есть в описании к видео. Можете по ссылочкам переходить. Все. Всего доброго. Пока-пока.